Следующая машина с символикой партии регионов стоит возле окружной комиссии. Вот стоят милиционеры, не реагируют. Вот номера этой машины. Вот он срывает сейчас эту символику. Вот номер машины. Так, номер зафиксировали. Ваше фамилия, имя, отчество. Ваше фамилия, имя, отчество. Слушаю вас. На вашей машине была только что размещена символика партии регионов. Вы под, делаете подвоз людей. Это нарушение законодательства грубейшее. Как будем отвечать? Вызовите сюда милицию. А куда, ты уезжаешь? а куда вы уезжаете? Молодой человек, куда вы уезжаете? А? Машину выпустите. На ваших глазах опять правонарушение было. С агитацией партерионная машина. Вы почему не реагируете? Я не вижу никакой агитации. Вот он срывает сейчас эту символику. Не, вы не видите, потому что мы ее забрали. А вы почему не реагируете? Мы сняли только что, как вы стояли и на этой машине была агитация. А? Символики вы партериона. здесь зачем? Чтобы соблюдать законность или зачем вы здесь стоите? Скажите, пожалуйста. Поджать машину с символикой партии. В день выбора. Вот сейчас вот выборы. Где? Где вы видите и, значит, объясняю, где я вижу. Вижу на этой машине. До этого у меня запись есть, могу вам сейчас ее продемонстрировать. На этой машине, которую вы беспрекрасно отпустили, которую я хотел Но задержать. Я не в данный момент, я на... Не, не в данный, в до данный этого, момент, 10 минут назад. 10 минут назад да. я на транспортном средстве. Не видели? Не, не. А зачем же да, вы стоите, если возле вас стоит машина, вы не видите? А я это ваш, не, я ваша вам... цель не видеть или видеть? Специально я не видели? вам отчитываться не будет. Не будете? Надо Специально видеть. не видели, Да.